И сегодня я буду играть в Майнкрафте плоский мир с читами. Чем сохранение инвентаря, создание мобов, строительство мобов, выпадение добычи из модов, командные блоки там оставляем, все такое. Набор поведения ресурсов, там моды всякие, нахер нам они нужны. Создаем. Создался. Мы будем играть вместе. Будем играть вместе. Точнее, я буду строить гигантский лес. Появился мир, походу. Игрок Клэр присоединился к игре. Она игрок. Ну что, она не умеет писать. Котик. Хотя код написать, она написала КР. Буду делать вид, что я пока. Что у меня типа игра выгнулась. Сожалею, на 2 блоков от расстояния от друг друга. Ноги! Пенис. А. Что? Понятно. Понятно. Случайный лес. Восстановление выставляйте расстояние 2 блока. Поэтому они будут на расстоянии на любом. Хоть 100 блоков. Как-то так. Ставьте лайк, если он даже лень. Ну или что. Ай, пофиг.
Теперь примерно я ускорился. Несколько тысяч раз. Случайно слышал деревья самого выше. Прости, я уже посадил рядом со своим домом. И я уберу. Угу. У меня аж телефон трясется. Потому как я быстро верю сюда. Это не автокликер, это не палец. Все испортил. Если бы был автокликер, вызывал стажинитель. Хотя мне его даже не включил. Как я игру такой использовал автокликер? А? Да нет. Не, когда ты ставишь. Да, когда трёшься. Давай заново ставь. Зачем? Если он простит. Вот типа, это вот, выпуск. Ути-путички. Ты про что? Дерево маленькое. Если срубишь хоть одно дерево в моем лесу, тебе не жить. Не надо. Вот. Вау. Вот это огромное. Это не ути-пути. Так, а зачем нам окна? Темный дуб это не самое большое дерево, Ксюш. Потому что здесь больше. Оно называется. Саженец нет. Саженец нет. Саженец тропического дерева. Самое большое дерево. Если даже ты не веришь, вот сейчас ты поверишь. Смотри, вот сейчас уже. Это не тропическое дерево. Ладно, вот смотри. Сажаешь вот так 4 саженца рядом. Тропического дерева.
берешь вкусную муку, делаешь так, пизда твоему миру. Понятно? Меня включи быстрее, гость. Все, мне сейчас не надо его включать. Я включу тогда, когда все деревья будут высажены. Придется удобнее. Бабу-бою. Бабу-бою. А маленький вырос. Значит, я должен свои построить. Всем мало. Вот. Чужовица. Так что ли? Да? Блин. 4 рядом. Спасибо. Чуть полный рост. Или ты его уже соберешь? Сейчас включу. Быстро, быстро.
Что там снимаешь? Твой дом. Какое снимаешь? Нет. М? Ну да. Она не поджигается. Не вспоминайте, как еще можно вступить в лед.
Установлено время 49 тысяч. Смена погоды на ясную. Ты в школу вообще ходишь? Может, они сами этого не знают. Ой, тупо. Не хочу это говорить. Че, я сейчас как дебил буду говорить почки, печень, желудок, кишечник, легкие, сердце, мозг. Она совсем тупая. Кровяные сосуды.
Смена погоды на дождь.
просто. Слушай, зайди ко мне в лес. Знаешь, сейчас я хотел показать самое большое дерево. Ты такое еще никогда не видела. Установлено время 73 тысячи. Угу. Хорошо. Как обычный дубовый росток. Ага. Просто 4 таких поставь рядом и вырастут. Ага. А давай я еще что-то делаю. Нет, не надо. Давай глянем, что внутри этого дерева. Ксюш, стой. Просто давай один блок сломаем. Готово. А тут? О, смотри, смотри. Ищи там, где блок сломан. Да, похуй. Я слышу, золото будет. Это не сразу получается. Слышал, потому что шанс на выращивание такого дерева очень маленький. Я за тобой лечу. Вот такой же? Да. А сколько блоков? 4. Я сказала, очень маленький шанс на выращивание.
Потому что я его сам построил. Ладно, знаешь что? Я больше не буду так шутить, обещаю. Вот не трогай мой лес. Знаешь, как вырастить настоящее большое дерево, а не построить? Как? Сейчас ты это и узнаешь. Берем обычный тропический саженец. Все, за мной лети. Вот смотри. Знаешь, такие саженцы. Тебе для этого понадобится земля, саженцы и костная мука. Делаем. Вот так вот делаем теперь. И ставим сюда землю. Вот так. Теперь выкапываешь здесь. И вот так у нас получается вот такое гигантское дерево. Смотри на мое. Я сейчас его не достаю. Аж до солнца достает. У меня, как ты думаешь, будет? Здесь постараться. Готова обосраться? Готовься. А теперь готова обосраться? А теперь посмотри на мой лес. Значит, это мой ученик, ты делаешь неправильно. Нужно делать все скрытно. Чтобы никто не заметил. Еще выше ставим. Абракадабра. Ой! Что это за дерево? Моя даже выше твоего. Угу. Моя будет выше, чем твоя.
Нет! Что? Ничего. Не говоришь. Зачем ты это сделал? Всем пока, до встречи.